любят все на свете. Мама – первый друг. Любит мам не только дети, любит все вокруг. Если что-нибудь случится, если вдруг беда, мамочка придет на помощь, выручит всегда. Мама много сил, здоровья отдает всем нам. И всем. Значит, правда, нет на свете лучше наших мам. Маму поздравляю, от души желаю. Быть со мной рядом большего не надо. Мама спит, она устала, но и я играть не стала. Я волчка не завожу, я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. Вдруг по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучше, я тоже двигаться хочу. Но мама спит, и я молчу. Мама приносит игрушки, конфеты, но маму люблю совсем не за это. Веселые песни она напевает, нам скучно вдвоем никогда не бывает. Я ей открываю все свои секреты, маму люблю совсем не за это. Люблю свою маму, скажу я вам прямо, ну просто за то, что она моя мама. С днем матери, мамочка милая, для меня ты будешь самая, самая добрая, самая красивая, самая милая и ласковая мама. Мамочка, любимая, родная, что тебе в твой праздник пожелать? Неустанно небо умоляю, никогда тебя не потерять. Я целую твои ласковые руки, торопясь все важное сказать, чтоб не знать тебе ни слез, ни муки, ни болеть, ни плакать, ни страдать. Я тебя с любовью обнимаю, без тебя я птица без крыла. Ты одна такая. Ты святая, я хочу, чтоб вечно ты жила. Я букет тебе несу, а еще в честь праздника букву Р произнесу весело и правильно, потому что в этот день надо маму радовать, потому что в этот день надо с мамой праздновать. Мама спит, она устала, но и я играть не стала. Я волчка не завожу, я уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. А по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу, я тоже двигаться хочу. Мама, милая моя, я люблю тебя. Пусть мама улыбается, пусть ярче будет мир, пусть счастье кончает в любом краю земли. Пусть мама словно роза, цветут без выходных. Вас с праздником поздравляем, любимых, дорогих! Скажите, откуда я взялся? Я всем задавал вопрос. А дедушка мне ответил, нам аист тебе принес. А бабушка мне сказала, в капусте тебя нашли. А дядя шутил, с вокзала в корзинке тебя принесли. Я знаю, неправда это, мама меня родила. Я только не знаю ответа, где мама меня взяла. Сестра на меня ворчала, ты голову всем скружил. А я начинал все сначала, где деда мамы жил. Никто эту тайну из взрослых мне так объяснить и не смог. Лишь мама ответила просто, ты жив в моем сердце, сынок. Если мамы дома нет, очень-очень грустно. Если мамы долго нет, то обед невкусный. Если рядом
Если мама рядом нет, холодно в квартире. Если мама близко нет, плохо в целом мире. Если мама далеко, очень детям нелегко. Я скажу вам прямо, берегите маму. Мамины руки тепло, мамины очи светло. Мамина сказка во сне, мамины гены во мне. Мамины мысли со мной, маме поклон мой земной. Склонилась ночью мама над кроваткой и тихо шепчет крошечке своей: «Ты только не болей, мой зайчик сладкий, прошу тебя, ты только не болей». Когда болезнь к ребенку подступает, рыдает материнская душа, и мама до утра не засыпает, к щеке прижав ладошку малыша. Когда глаза блестят не от веселья, когда температурит сын или дочь, то сердце мамы плачет от бессилия, пытаясь все болезни превозмочь. Укутав нежное счастье в одеяло, прижав свое сокровище к груди, она бесперерывно повторяла: «Уйди, болезнь, от сына прочь уйди!» И ни одно лекарство так не лечит, как мамина забота и тепло. Любовь ребенка счастьем обеспечит, отгонит все недуги, беды, зло. Для матери важнее всего на свете здоровье, счастье собственных детей. И также маму любят дети, взрослея, став заботиться о ней. Прошли года, в кровати мать больная, ей тихо шепчет трое взрослых сыновей: «Ты только не болей, моя родная, прошу тебя, ты только не болей». Мама – самый лучший друг. Если заболеешь вдруг, не будет ночью она спать, сон твой будет охранять. Мамой нужно дорожить, без нее не сможешь жить. Дорожи, люби, лелей, добрых слов не пожалей. Мама – главный член семьи, подойди и обними. Не обижай, не оскорбляй, только счастья ей желай. Кто она? Это я, тетя, это мамочка моя. Мама, это небо. Мама, это свет. Мама, это счастье. Мама, уса нет. Мне мама приносит игрушки, конфеты, но маму люблю совсем не за это. Мне веселые песни она напевает, нам скучно вдвоем никогда не бывает. Я ей раскрываю свои все секреты, но маму люблю я не только за это. Люблю свою маму, скажу прямо, но просто за то, что она моя мама. Моя мама. Мне мама приносит игрушки и конфеты, но маму люблю я совсем не за это. Веселая песня она напевает, нам скучно даёт, никогда не бывает. А ей я пиваю свои все секреты, но маму люблю я не только за это. Люблю свою маму, скажу я вам прямо, но просто за то, что она моя мама. Елена Балаевна, посетите сыне. Мама спит, она устала, но и я играть не стала. Я волчка не завожу, я уселась и сижу. Не смят мои игрушки, тихо в комнате пустой, а по маминой подушке луч кладется золотой. И сказала я лучу, я тоже двигаться хочу. Я бы многого хотела, слово читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я могла бы хохотать. Выплыхнувши по стене, а потом скользнув ко мне. Ничего собного, будто посидим в тишине. Всегда помогая маме своей, встречаю сумку ее дверей, открытки рисую, цветочек дарю, ведь мамочку я очень-очень люблю. С днем матери, с днем матери, пою сегодня птицы, и чудо обязательно сегодня вдруг случится. И день обычной осени вдруг станет летним днем, и мы для вас, любимые, цветочки поднесем. Люблю твой звонкий смех, мама, ты на свете лучше всех. Мама, дверь в сказку отвори, мама, мне улыбку подари. Мама, если песню запоешь, то заслушается дождь. Мама!
С добрым утром скажешь мне, мама. Вспыхнет солнышко в окне, мама. Смотрят звезды с высоты, мама. Хорошо, что рядом ты, мама. Пожелаю маме в праздник добрых дней, погоды ясной, встреч приятных, уважения и от жизни наслаждения, чтоб всегда смеялась мама и была счастливой самой, а все беды, как метели, мимо чтобы пролетели. Вот она какая, мама дорогая, самая красивая, добрая и милая. Вот же мамочка самый счастливый человек, мой самый родной. Я люблю тебя, мамочка милая, и всегда буду рядом с тобой. Сколько звезд на небе, всех не сосчитать. Эти звезды маме подарю опять. И однажды утром, глядя на меня, мама улыбнется и скажу я ей любя. Мама, мамочка моя, нет себя добрее, я люблю тебя. Ты моя отрада и душа, милая мамуля, ты моя. Мама, мама, мамочка моя, нет себя добрее, я люблю тебя. Ты моя отрада и душа, милая мамуля, ты моя. И тепло неспешно, словно кружева, мне укроет плечи мамины слова. Нежные ладони прикоснутся вдруг, и пройдут печали, и пройдется грусть. Скажите, откуда я взялся? Я всем задавал вопрос, а дедушка мне ответил, нам аист тебя принес. А бабушка мне сказала, в капусте тебя нашли. А дядя шутил, с вокзала в корзинке тебя принесли. Я знаю, неправда все это. Мама меня родила, вот только не знаю ответа. Где мама меня взяла? Сестра на меня ворчала, ты голову всем скружил. А я начинал сначала, а где я до мамы жил? Никто эту тайну из взрослых мне так объяснить и не смог. Лишь мама ответила просто, ты жил в моем сердце, сынок. Подаю улыбку, подаю щечи, мамочка родная, пучи силой.